Вітаю вас! Є проблеми у нашому суспільстві, про які ми знаємо, але мало про них говоримо. Сьогодні ми спробуємо змінити цю ніщину тенденцію. Найближчим часом в Україні буде відзначатися Міжнародний день інвалідів. Про проблеми, з якими стикаються люди з інвалідністю і та і про шляхи їх вирішення ми поговоримо зі старшим програмним менеджером програми розвитку ООН Катериною Рибальченко. Добрий ранок. Доброго ранку вітаю вас у студії. Як почався ваш ранок сьогодні? Дякую, хараш. Дивіться, 10 років назад Генеральна асамблея ООН оголосила, що 3 грудня у світі більше уваги будуть буде приділятися людям з інвалідністю. чому всесвітня організація прийняла таке рішення, якою метою вона керувалася правильно говорите, в 1992 році году на Генеральній Асамблеї ООН було прийнято, що 3 декабря являється днем людей з інвалідністю. В этот день, как никогда, Организация Объединенных Наций хочет привернуть внимание, обратить внимание общественности на вопросы, на проблемы, с которыми сталкивается человек с инвалидностью. И вместе с тем указать на то, что люди с инвалидностью являются такими же членами общества и являются неотъемлемыми членами общества. Поэтому о тех проблемах и сложностях, с которыми они сталкиваются в повседневном жизни, все общество должно беспокоиться. Каждый год 3 декабря мы во всем мире отмечаем этот день. Каждый год этот день имеет свой Свою тему. В этом году этот день посвящен вопросам ликвидации барьеров для участия людей с инвалидностью в значит. Это означает, что люди, которые имеют ту либо другую форму инвалидности, они должны иметь равный доступ со всеми членами общества, вне зависимости от своих возможностей, к условиям жизни, к услугам, к инфраструктуре, к вопросам образования, здравоохранения, информации в том числе. Про какие формы инвалидности вы кажете? Формы инвалидности существуют разные. Есть разные и классификации этих форм. В Украине существует система определения инвалидности по трем mm -hmm. группам. Но в принципе мы говорим о физической инвалидности и инвалидности, связанной с психологическими расстройствами, либо расстройствами развития. Mm -hmm. А с какими проблемами в Украине на стыкаются люди с инвалидностью? В действительности, по нашим оценкам, люди с инвалидностью, около 77% людей с инвалидностью говорят о нарушении своих прав. И нарушение своих прав абсолютно в разных сферах. Это и вопросы, связанные с доступностью разных учреждений, это физическая, может быть, доступность транспорта, доступность к информации, вопросы, связанные, очень стоят все-таки, остаются стоять в повестке дня, вопросы, связанные с трудоустройством людей с инвалидностью. Здесь мы говорим о разных вопросах, о разных сторонах, как и доступ к рынку труда, так и уровни заработка этих людей на рынке труда, если не трудоустроены. Чем можем мы сказать, что именно на рынке работы вонны найбільше потерпают? Сложно сказать, потому что для каждого человека есть как бы определенные свои потребности, у каждого человека есть свои понимания о, о том, что бы этому человеку хотелось бы. Во многих случаях человек с инвалидностью очень сильно нуждается в особых услугах здравоохранения, как никакой другой человек. Но самое важное, как на мой взгляд, я считаю, что это все-таки приемлемость. Это толерантное отношение в обществе к этим mm -hmm. людям, потому что все начинается с конкретного человека и насколько общество готово воспринять, обеспечить наравне с другими членами общества mm -hmm. этого человека, обеспечить доступ опять же к образованию, здравоохранению, к услугам реабилитации и так далее. Это все-таки важный момент, чтобы люди смотрели на людей с инвалидностью. А ООН пеклуется про людей с инвалидностью? Основным направлением деятельности Организации Объединенных Наций является защита прав людей. И защита прав людей с инвалидностью это часть нашей основной работы. Вы наверняка знаете, что ООН приняла особую конвенцию о правах людей с инвалидностью, и Украина ее ратифицировала, подписала и ратифицировала. Ратифицировала в 2000, 2009 году. Мы смотрим на... Дело в том, что люди с инвалидностью во всем мире являются наибольшей так называемой маргинализированной группой, то есть той уязвимой группой населения население, которое страдает от невыполнения прав людей относительно этих, этой группы, от дискриминации. Людей с инвалидностью во всем мире насчитывается около миллиарда, это 15% населения планеты. Вот в связи с этим, с этими факторами мы, вопросы людей с инвалидностью стоят очень остро. На И еще дня. конвенция... Як вона допоможе нам або вирішити проблеми або як Україна почне реагувати? Чи є плюс в тому, що ми підтримали? Україна ратифіцірувала конвенцію в 2009 році, це об'язувати Україну виполняти обізвательства. определенные в этой конвенции. Насколько нам известно, сейчас разрабатывается национальная программа по реализации тех положений в определенных конвенции. И также в ООН существует механизм мониторинга. То есть угу. механизм, который а, будет смотреть за странами, он смотрит, который смотрит за странами, каким образом страны реализуют те подписания. Чи не да, подписывают. Еще Украинам мае работы, еще у нас забаввязано работы. Там очень большой список по всем направлениям, угу. это большой такой международный договор, который содержит описание прав людей в абсолютно всех областях, начиная от права на жизнь, заканчивая правом на, инфор правом на информацию. То есть там очень много как бы, вопросов, связанных с жизнедеятельностью человека, участие в политической жизни, доступ к образованию, доступ к здравоохранению, доступ к информации, право на а, получение... А, абсолютно всех услуг, Чтобы они полноценно были в суспільстві и никаким чином не выделялись, абсолютно. правильно? Что программа развития ООН делает, какие программы разрабатывает? что делает для инвалидов? Наразі, чем вы занимаетесь? Во-первых, нашим постоянным как бы, таким направлением остается все-таки это когда только готовилась ратификация конвенции, мы поддерживали правительственные структуры в подписании в ратификации. В данном случае мы говорим о поддержке в реализации этой конвенции абсолютно разными способами и методами, которые предписаны нашей организации. Если более конкретно, то буквально несколько лет назад, в прошлом году мы закончили, но в течение трех лет мы реализовывали совместно с Международной организации труда и Министерством социальной политики Украины и государственной службы занятости. Проект, который направлен был на обеспечение доступа к открытому рынку труда людей с инвалидностью. Мы работали очень плотно с Государственным центром, с Государственной службой занятости, с, государ... с центрами занятости. Также работали с другими участниками, которые участвуют, структурами, которые участвуют в цепочке предоставление услуг занятости это вопросы это фонд защиты людей с инвалидностью и mm -hmm. так далее но самым большим нашим партнером все-таки кроме государственных организаций, мы считаем и организации гражданского общества. В данном случае это была ассамблея людей, ассамблея людей с инвалидностью. Мы все программы, которые реализуем в этой области, да и не только в этой области, мы стараемся реализовать совместно с неправительственным сектором. Чего на сегодня уже достигли? В чем есть успехи? Мы наблюдаем в, если мы говорим конкретно о том проекте, то совместной программе мы в, разрабатывали систему новую и методологию предоставления услуг, государственными mm -hmm. центрами занятости людей с инвалидностью. И когда мы пилотировали а, эти вещи на местном уровне, мы обратили, что во время мы поняли, что даже во время пилотирования, тестирования этих моделей уровень занятости людей с инвалидностью повысился. Нам тогда стало, надо честно сказать, что там мы были, нам стала такая перед нами стала такая преграда, как а, Украина вошла в экономический а, и финансовый кризис. И тогда в принципе по всей стране уровень занятости уровень занятости снизился и тем не и менее любите, несмотря да, уровень занятости и уровень занятости снизился уровень безработицы увеличился и несмотря даже вот на такие вот факторы мы наблюдали рост занятости по нашим пилотным центрам мы этот проект тоже закрыли и передали полностью все наработки в государственную службу занятости насколько я знаю эти наработки стали неотъемлемой частью их, их системы предоставления услуг населению в области трудоустройства. Мы сейчас начинаем новый проект, который будет реализовываться совместно еще тремя организациями, а, агентствами Организации Объединенных Наций ⁇ это Детский фонд ЮНИСЕФ, это Всемирная организация здравоохранения и Международная организация труда, вместе с Министерством социальной политики, вместе с гражданскими организациями по универсальному дизайну по безбарьерному по безбарьерному, по безбарьерной среде основная суть этого проекта а заключается заключается в том что все люди люди с инвалидностью они непосредственно они имеют барьеры в, в доступе к услугам к инфраструктуре но мы понимаем, что эти барьеры могут оказаться барьерами не только для людей с инвалидностью, но и для пожилых людей, либо, например, для мам с колясками. Для детей. Для детей. А, для абсолютно любых, абсолютно любых людей, если к примеру, человек имеет проблемы, иностранец имеет проблемы там с языком, может прочесть mm -hmm. что-то. Это не обязательно люди с инвалидностью, это могут быть все люди, которые в той-либо иной системе в среде не имеют доступа. Мы можем говорить о доступе, в принципе, даже до информации. Если человек, к примеру, находится в публичном месте и не видит, телевизор видит, но не слышит, что по нему передают, тогда субтитры очень хорошо помогают. Поэтому в этом проекте мы хотим показать те модели, успешные модели. Их в Украине достаточно много, но мы поможем их и реализовать. Угу. Мы определяем сейчас область, в которой мы будем работать, разработаем и внедрим ряд хороших моделей вместе. На національному рівні і на місцевому рівні, тим самим показав і правительству, і общественним організаціям, яким образом можна легко і ефективно обіспечити доступ к інфраструктурі, к услугам, к групі товарів. Проєкт досить масштабний. Як ви думаєте, чи зможете ви навіть з зусиллями всіх агентств все ж таки побороти проблеми в Україні, хоча б на першому етапі, хоча б показати? Чи ви ж все ж таки зможете з ними стикнутися, І, хоча дійсно красивий проект в усіх поняттях цього слова, все ж таки проблеми будуть. Чи зможете ви їх перейти? Чи маєте такі сили і таке натхнення? Ми тільки починаємо. Ми не знаємо, як Надіємося, що у нас вдасться хороше співпрацювання, і нам вийде досяг конкретних результатів. Наша деятельность в Украине больше направлена на повышение информированности, на предоставление наилучших практик. Ми інвестуємо в розравнідріння якихось пілотних моделей, Далі будемо передавати їх на реалізацію більш широкою по суті для того, щоб людина змогла ознайомитись в да. першу чергу, зрозуміти, що вона має це право робити, вона може це зробити, і далі вже користуватись цим правом на практиці. Фактично Абсолютно. так воно буде. Я не поцураю цього слова, але Люди в Україні, які не мають вад, вони дійсно вони цураються інших людей з інвалідністю. Як з цим можна боротися? Як допомогти зрозуміти звичайним людям, які не мають проблем зі здоров'ям, як допомогти їм зрозуміти, що люди з інвалідністю теж є повноцінними членами суспільства? К сожалению, в нашем обществе еще остается, конечно, вот этот вот уровень отторжения людей с инвалидностью, люди не всегда принимают а, людей с физическими либо интеллектуальными а, проблемами как равных себе. А, но мне кажется, что это прежде всего из-за того, что существуют определенные мифы и непонимание того, что люди с инвалидностью это такие же участники общества. Более того, вам хочу сказать, что эти люди даже более порой талантливы, более способны в силу своих каких-то внутренних внутренние силы, духовной силы, они всю жизнь выбаривают что-то, борются за свое существование. Человек, который, к примеру, на коляске, он должен искать возможности преодолеть барьеры. Мы заходим в студию и мы видим, как пол неровный. А, тем самым для любого человека на коляске этот пол будет, скажем, mm -hmm. будет Буже сложно, его будет даже поїхати. и не обязательно это человек с инвалидностью, это и пожилой человек, мама с коляской и так далее. Ну, уже важно, это транспорт не пытание например. транспорта, это, як на мене дуже важливо. А вас, поэтому что? каждый человек с инвалидностью он как бы выбаривает свое право каждый день выбаривает свое желание жить и что-то создавать. И поэтому, благодаря вот этой вот внутренней силе, люди настолько становятся сильными и а, порой очень талантливыми. Красиво рисуют, красиво поют. Дуже Это... скоро, выбачте, перебьет в Национальном музее Тараса Шевченко уже, сдается, проходит выставка, которая самая присвячена с работами инвалидов, которые малюют ногами и малюют зубами. Да, либо играют ногами, тоже на фортепиано. И спевают. Такие есть такие случаи поэтому э, э, это не только очень э, как вам сказать это не только очень важный экономический ресурс для государства как если мы говорим в экономических в социальных понятиях, в рамках экономических систем но прежде всего это огромный ресурс для развития общества э, особенно в современной как бы в современной украине <тут> Змоги що зробити є розум, яким вони також можуть скористатися, і зачасту це найбільший ресурс, дійсно яким Україна вона має потенціал і має якось це використовувати для того, щоб розвиватися. На мене це дуже вірно в Україні. є дуже хороші приміри, коли люди з інвалідністю являються уважаємо ведущими спеціалістами в тих ліба інших областях. Например, опять же, можно их привлекать, людей с инвалидностью вовлекать как специалистов. Чтобы она рассказывала, как должно досвиди. быть. Абсолютно верно. Так. Гражданские деятели, политики, деятели культуры, искусства. И таких примеров очень много в Украине. Поэтому а, это еще одно доказательство того, что люди с инвалидностью они являются неотъемлемыми членами общества. Дякую вам, бажаю вам успехи, и натхнения в вашей работе. Ранковые побажания нашим телеглядачам. Я хочу пожелати всім нам більше толерантності. Дякую. Дякую вам. Ще раз бажаю вам успіхів і сподіваюся, що програми, які ви розробляєте, проекти, вони дійсно матимуть успіх. Спасибо. Дякую вам. А ми, шановні телеглядачі, продовжимо крокувати нашим ефіром. Я сподіваюся, що з нашого сьогоднішнього інтерв'ю ви навчились, ви більше зрозуміли станете людяними, щирішими і добрішими. Адже це дуже важливо сьогодні. Якщо не ми підтримуємо один одного, тоді хто вас вітає програма Рано вранці? Ми продовжимо крокувати ранковим ефіром.